Омского бизнесмена будут судить за контрабанду леса. Транспортная полиция и сотрудники УФСБ выявили 31 эпизод преступной деятельности. Установлено, что Мич переправлял древесину из Алтайского края в Казахстан. Всего мужчина вывез за рубеж более 60 тысяч кубометров леса на общую сумму 180 миллионов рублей. Проверка показала, что груз перевозился по поддельным документам. В отношении предпринимателя завели уголовное дело по статье «Контрабанда». Сейчас Амичу грозит до 7 лет колонии.